Сегодня завершили строительство чернового камина под чистовую отделку. Такая вот форма камина в дальнейшем будет отделываться. Особенность данного камина заключается в том, что топка сделана из шамотного кирпича цвета терракот. Сделана на заводе Боровичи с красителем. Вот задний зуб — это все резаная часть. Важно то, что он режется очень тяжело, сложнее, чем желтый кирпич. Туго идет, но тем не менее порезали. Видите, по цвету отличается резаные кирпичи, вот они. Но это задняя стенка, зуб, она все равно со временем закоптится, будет черная. Также и вот это вот. Здесь у нас находится дымосборник вот в этой части. Тут задвижка, дальше идет дымоход.